Ваши суставы скрипят, хрустят, трутся и ломят, они пекут, они у вас выкручиваются постоянно, и каждый, кто имеет такие проблемы, прекрасно понимает, о чем я. Я про ваши суставы, которые измучены нехваткой гиалуроновой кислоты и хондроитина. Именно отсюда идут все проблемы с суставами. Ведь именно из гиалуроновой кислоты состоит наша межсуставная жидкость, которая называется синовиальной. И только благодаря именно гиалуроновой кислоте можно восстановить уровень этой межсуставной жидкости, которая не дает соприкасаться нашим суставам. И именно с помощью гиалуронки и хондроитина можно уйти от артроза первой, второй и даже третьей степени. Кому из вас интересно восстановление суставов, пишите в комментариях «хочу», а лучше сразу пишите мне в личные сообщения в Telegram или WhatsApp.